Здравствуйте, дорогие друзья! Очередная Hyundai Elantra. Вот год, не помню, вылетел из головы. То ли 13-й, то ли 12-й. Неважно, они плюс-минус все одинаковые. Значит, проблема, как всегда, у нас стук двигателя. Владелец здесь не первый. Пробег автомобиля 240 тысяч, но это не точный пробег, потому что там кто-то где-то что-то кто-то узнавал, что вроде как он скрученный на этом автомобиле. Поэтому может быть здесь пробег там около 300 тысяч. Никто достоверно это уже не скажет. Автомобиль приобрели год назад, и после покупки с утра начался стук. Это автомобиль приезжал ко мне, я послушал, сказал, что это поршневая, поехали, сделали эндоскопию, да, поршневая, но человек продолжал ездить, наездил он 60 тысяч километров после покупки автомобиля, это чуть-чуть больше года прошло после покупки. И сейчас звук очень сильно усилился, плюс начала поддымливать она. Там, если я не ошибаюсь, в районе гофры, там где-то есть сечение, и оттуда вот именно такое, если хорошо прогазовать, идет на полностью прогретом автомобиле, идет поддымливание, запах горелого масла. И, если я не ошибаюсь, владелец говорил, что из выхлопной трубы, если наступаешь, тоже начинает вылетать типа масло. Постоянно причем. Не то, что там единоразово оно вылетело, потому что у этих автомобилей это бывает из-за конструкции впускного коллектора. А вообще, ну то есть у нее есть проблема как бы с маслом. По расходу я вот, честно говоря, я не спросил, вот вообще вылетело из головы. Ну, вроде как какой-то расход масла у нее присутствует, он говорил, но какой, я уже не помню, потому что прошло как бы время. А вчера, когда пригнали автомобиль, у меня уже не было времени расспрашивать. Значит, сейчас я запущу данный автомобиль, послушаем, как он работает на холодную, потому что на горячую достаточно сильный стук, ну, хорошее прослушивается стучание поршня. А сейчас послушаем, как он будет стучать и создавать звуки на холодном двигателе. Вы знаете, у меня впечатление, что на горячую стук был гораздо сильнее. Так, двигатель вытащил, установлен на стенде. Кстати, предыстория небольшая перед ремонтом. У владельца порвался вот этот патрубок прямо вот здесь вот рядом с хомутом. Он мне позвонил, я ему сказал, ну типа либо попробовать натянуть его, либо временно добавить кусочек, потому что для того, чтобы его поменять, необходимо снять впускной коллектор. Но он его натянул, поездил дня 4, и у него порвался вот этот патрубок. Выдалась такая шишечка, и тоненькой струечкой начал течь антифриз на прогретом автомобиле. Он каким-то макаром с-под коллектора умудрился его заменить, не снимая. Вот. Ну а через неделю он уже приехал на ремонт двигателя. По всей видимости, как минимум сцепление здесь снималось, потому что все откручивалось, во-первых, довольно-таки неплохо со стороны коробки. Очень хорошо открутился компрессор кондиционера, что вообще удивительно. У меня было даже впечатление, что здесь уже кто-то лазил. Хотя вроде как герметик заводской по большей части. Даже коллектор удивительно открутился без каких-либо проблем. Часто вот эти две гайки открутить, это целый коллапс. Если эти еще как-то более-менее выкручиваются, то вот эти две всегда морочат голову.
Ну, как всегда, в этом месте небольшое запотевание. Да, также смотрите, что происходит в системе охлаждения. По всей видимости, здесь когда-то был залит очень паршивый антифриз и гниет алюминий. Есть вероятность того, что проблема еще и может быть с головкой и тому подобное. Может быть и поэтому у него начали рваться патрубки. Их может быть начало дуть и пробитая прокладка под головкой или подгнило место прилегания. Даже вот здесь вот можно посмотреть и на дросселе в не очень хорошем состоянии места подключения патрубков. Ладно, разбираем. Под клапанной крышкой все красивенько и чистенько. И также в цепном отделении тоже достаточно чисто. Какое там масло было, я не знаю, я не спрашивал, так что вообще без понятия. Но еще посмотрим, что там в поддоне будет происходить, конечно. Обычно здесь может быть чисто, а с той стороны снизу поддона достаточно большой налет может быть. И обязательно перепроверяем зазор постели распредвала, особенно первой шейки. Это очень важно. Потому что нам надо, чтобы у нас потом работали фазорегуляторы. Значит, выпускной вал у нас ну вот 7,5, 7,6 сотки. Ну здесь где-то 7,7,2 получается. Не знаю, как там на камеру видно. И 6,3 сотки, 63 микрона у нас как раз четко ложится по впускному распредвалу. В принципе, хорошо, имеет право на жизнь, что уже как бы удешевляет ремонт. Кстати, несмотря на то, что вы можете посмотреть, что здесь имеет матовая такая контакт вместе колец, но он никак не ощущается тактильно. Ну и сам зазор, как видите, достаточно приемлемый. Ну что ж, поднял я голову. Самое большее пострадал у нас 4-й цилиндр. Первый чуть-чуть. Немного антифриза попало под поршень. В блоке, конечно, говно. Будем по максимуму стараться его оттуда убрать. Насколько это получится. Так, вот у нас 3-й и 2-й. Наверное, на горячую вот этот поршень давал. Ну, а 1-й фактически без люфтов. Теперь посмотрим на цилиндры без поршней. Это у нас сторона выпуска. И сторона впуска. Ну, как бы понятно, износ. Теперь покажу поршни. Поршеньки у нас лежат по порядку, то есть 1-й, 2-й, 3-й, 4-й. 1-й поршенечек. Кстати, можно заметить, что они достаточно чистые, я бы сказал бы так. Сами поршеньки. Как я уже когда-то говорил, это скорее всего причина механики, потому что мотор крутят. Вот 3-й и самый убитый 4-й цилиндр. Вот. Мотор внутри достаточно чистый. Если не забуду, спрошу, какое масло использовал владелец данного автомобиля. Но опять же, возможно, частые замены плюс газ здесь стоит. Это тоже влияет на внутреннюю чистоту двигателя. Касательно масляного насоса, он полностью пережил работу двигателя, с ним все хорошо.
Есть небольшие потертости, которые по сути ни на что не влияют, они никак не ощущают, просто как след работы. Ну и крышечка тоже соответственно живая. В принципе ему можно поставить 5 с минусом, может быть даже твердую пятерку, пускай себе служит дальше. Так, немножко я головочку в сборе пополоскал. Ну, видим от некачественного антифриза, но кольцовка не задета. Так что хорошо. Я думаю, подшлифуется, будет нормально. По седлам. Широкие. Выпускные седла достаточно широкие, хотя язв, ну, видны, но могло быть и хуже. То есть выпуск, ну вот 100% необходимо обрабатывать. Тут даже не разговаривается. Ну и впуск в принципе тоже. Впуск широкий. Ну, тут мусора налипло. Ну, есть небольшие вон язвочки, видно, которые были. Так, по клапанам. Ну вот, к примеру, один вариант впускного клапана. Неплохой достаточно контакт был. Так, вот другой клапан. Для лучшего в любом случае будем перешлифовывать клапана. Вот выпускной клапан в таком виде. Весь черный, это у нас с 4-го цилиндра. Там больше всего клапана пострадали. Вот другой клапан. Тоже куча язв на нем. Надо шлифовать. Это вот 5-й клапан с 3-го цилиндра. Ну, вот, к примеру, сейчас что это у нас 4-й клапан. По стандарту обработка седел, шлифовка клапанов, ну и желательно отрацинуть под рабочую зону гидрокомпенсатора. Блок Hyundai пришел с механообработки, был расточены цилиндры в ремонтный размер, шлифована плоскость на 9 соток. Также, кстати, я заменил вот эту трубку, потому что верхний кантик сгнил. Кстати, как оказалось, ну вообще я эти трубки, ну вот конкретно вот эту никогда не менял, когда-то вот эти нижние переставлял, так как, ну, например, 2-литровый мотор для седана, она идет на один выход, а для, ну, паркетника типа джипчика идет на 2 выхода. И когда мотор привозили с седана, то надо было их поменять местами. То есть нагреваешь, вынимаешь, вставляешь новую. Вот эту, я не буду выражаться, вытащить оказалось достаточно сложновато. Я хоть и нагрел, я добился, что она начала проворачиваться, но вытащить ее никак, то есть у меня не было чем таким захватиться. Может быть, надо было привариться, чтобы обратным молотком ее выстучить. Но в итоге я ее просто перерезал внутри, вытащил, нагрел блок и забил новую трубочку. Она достаточно длинная, идет, вот если посмотреть вовнутрь, она заходит аж вот в это вот отверстие. Вот. Также установлены уже форсунки охлаждения поршней маслом. Так что мы начинаем собирать данный блок до кучи. Подготовленный коленчатый вал. Лежат здесь у нас вкладыши 4. Комплекты у нас идут бесцветные. Центральный вкладыш зеленый. Также обязательно обновляем шайбы разбега вала. Подготовлены болты. Прокладка между половиной блока. Значит, с завода у нас стоял передний зеленый вкладыш. Центральный зеленый, остальные бесцветные. Измерив коленчатый вал, небольшой как бы износ есть по шеечке, где-то примерно полсотки. Ну, как раз вот попадает под следующую группу бесцветную. То есть мы просто замениваем вкладыш на бесцветный передней шейки. Ну, это стандартно у них бывает, видимо, из-за нагрузки цепи. Установлен коленчатый вал. Все прекрасно вращается.
Поршеньки фирмы Teiken, как всегда. Новый комплект вкладышей шатунных. И появились опять в продаже по адекватной цене кольца NPR. Поэтому сейчас проверяем зазор в замке колец. Если все хорошо, собираем. Если нет, ну в таком случае подпиливаем замок. Все красивенько. Каждый поршень помечен, с какого цилиндра. Так что собираем до кучи. Первые компрессионные кольца. Первый, четвертый цилиндр, четкий зазор 0,23. Второй и третий 0,21, 0,22 примерно. Ну, нормально. Оставляем такой зазор, как есть. Второе компрессионное кольцо. У всех четкий зазор 0,48. Поршневая установлена по своим местам. С 1 по 4 цилиндр все хорошо. Шатунные болты затянулись, не поплыли. Все прекрасно. Крутится, вращается. Так что продолжаем продолжать. Головочка Элантры с механообработки. Выполнена обработка седел в градусах. Также сделана шлифовка плоскости. С головы снято 11 соток. Пооставались, конечно, точечки от коррозии, но уже углубляться не было смысла, потому что основные места прижима, то есть там уже чисто идет. А осталось в таких местах, где оно уже как бы не повлияет на качество работы двигателя. Также у нас выпускные клапана перешлифованы, очищены. Сделана торцовка клапана под работу гидрокомпенсатора, что как бы необходимо делать для того, чтобы у вас в нормальном диапазоне работал гидрокомпенсатор. То есть есть такая как бы проблема у некоторых мастеров. Обрабатывают седло, шлифуется клапан, это все стремится туда, а потом собирают двигатель, а гидрокомпенсаторы, значит, открывают клапана полностью. Для этого необходимо, то есть, соблюдать высоту. На некоторых автомобилях там запас хода приличный, на более современных вот такого вот формата автомобиля там запас не очень большой по ходу работы гидрокомпенсатора. Вот это у нас впускные клапана. Тоже как бы торчики подторцованы. Вот другой. Ну, тут грязь попала. Это я сейчас уберу. Тем более я сейчас еще головочку еще раз подмою, потому что она приехала с обработки. Где-то может быть стружечка, чтобы это все убрать. Сейчас еще раз перемою. И буду уже собирать данную головку с новыми сальниками оригинальными. Ну, все как всегда по стандарту. Ну что ж, головка установлена. Я не стал там болты, прокладки показывать. Это естественно, что это новое в оригинале. Я это постоянно, в принципе, показываю. Затяжка прошла успешно. Болты выдержали. Самые силовые моменты мы прошли. И уже можно, так сказать, не бояться собирать его до кучи. Так, ну что ж, традиционно уже показываю метка. Тоже метка. Распредвалы выставлены между собой. И установлен натяжитель с фиксатором. Выстреливаем и начинаем вращать наш двигатель. Вот так вот. Красивенько. Ну, тут уже все поразбегалось. Наш натяжитель. Отлично. Обязательно закачали масло. Видим
появилась здесь. Все, система прокачана. Это обязательное действие для того, чтобы легче насосу было поднять масло в поддоне при первом пуске. Так, собрал я его до кучи. Единственное, что надо дождаться, чтобы приехали форсунки. Я их отправил на чистку топливные поставить. Так уже агрегат собран, как бы готов к установке, сборке с коробкой. Там установка будет у нас новый комплект сцепления, потому что тот комплект сцепления, во-первых, диск там уже такой, почти ему все. И там, по всей видимости, есть какая-то проблема с корзиной, потому что владелец жаловался, что очень быстро хватает сцепления. Пробовали ему там установить шток на сантиметр длиннее. Сначала стало лучше, но через 2-3 недели, говорит, опять начало в самом низу брать. То есть, скорее всего, проблема с самой корзиной, с лепестками. Стоит не оригинальная, уже менялась. Поэтому будем устанавливать новый комплект сцепления. Ну, новая помпа, естественно, установлена. Тут термостат, поменян клапан PCV. Так как механика шкив я уже поставил, когда на автомате, я шкив ставлю на автомобиле. Все как бы собрано. Можно, если бы не форсунки, то в принципе можно было бы его уже и устанавливать. Все, готовим к отдаче автомобиль. Он уже полностью проверен. Работает все отлично. Так, сейчас я его заглушу и кое-что вам расскажу. Так, и если я не ошибаюсь, я это говорил, перед тем, как двигатель приехал на ремонт, у него рвало патрубки. Была мысль, что где-то поддувает с-под головы, потому что система охлаждения не в очень хорошем состоянии была, то есть могла где-то повредиться плоскость. Но оказалось, что проблема вовсе не в этом, а проблема была вот в этом шланге. Он вот там вот на входе в бачок, где-то, ну, ближе туда, забился полностью, не продувался, был забит. И, соответственно, давлению некуда было уходить. И из-за этого, когда открывался клапан крышки, некуда было сбрасывать, оно из-за избыточного давления не выдерживали патрубки. Патрубки были уже не новые, вот как бы и причина разрывов патрубков. Так, и подведем итоги и немножко дальше интересного. Значит, можете мне сразу не писать по поводу того, что трубочка без хомутика не слетала, а патрубки рвали. Те, кто знает, насколько плотно сидит данная трубочка на радиаторе и на бачке, такой глупости не напишут. Ее даже снять бывает достаточно, надо хорошенько приложить усилия. Потом, значит, как ни прискорбно, но среди оригинальных запчастей также попадается брак. И на этом двигателе попался бракованный термостат. Значит, ситуация какая? Если ты запускаешь автомобиль и себе просто ездишь, все нормально, абсолютно адекватно отрабатывает система, все. Но иногда случались такие моменты, что включался вентилятор, он не выключался, ты трогаешь нижний патрубок, а он холодный, и температура, вот получается, включение вентилятора 99,5, ну, грубо говоря, 100 градусов, она проседает на там 2-3 градуса, чуть-чуть не хватает до выключения термостата, и она вот его держит включенным, этот вентилятор. Ты заглушишь, постоишь там минут 5, запустишь, и все будет нормально, как бы машина будет ездить и термостат будет нагреваться. И сначала не было понятно, я думал, что может быть реле залипает, потому что такое как бы я встречал, что залипается реле, вентилятор в нужный момент не выключается,
при этом у вас закрывается термостат и начинает, ну, по малому кругу гонять антифриз. Но оказалось, причина в чем? Как интересно это выяснилось. Ну, причина в термостате, понятно. Как это выяснилось? Значит, пока ты просто ездишь там в пробках, завел, поехал, все хорошо. Но те, кто с Киева знают, у нас бульвар Лесі Українки. Если ты вот начинаешь идти с него накатом, он такой длинный, ты себе на передаче пошел, у тебя обороты поддерживаются за счет коробки, в этот момент форсунки не льют, соответственно автомобиль немного охлаждается. Ты вот идешь накатом, автомобиль немножко остыл, ты пошел дальше, температура поднимается, ну, не успевает, короче, открываться термостат, включаются вентиляторы. Как оказалось, что у данного термостата смещен порог открытия где-то на 2, может быть 3 градуса. И вот эти 2-3 градуса играли злую шутку с открытием термостата. Так как у меня еще одна такая Elantra на ремонте, поменяли, то есть я взял термостат с той машины, которая еще готовится только к сборке, поставил его, и все отлично, все нормально работает. И по компьютеру я следил, что открытие термостата происходит на 2 градуса раньше. И все эти проблемы просто ушли. Ну, а я заказал термостат, он там через пару дней приехал, как раз к ну, то есть до сборки нормально все было. И по поводу цены ремонта двигателя. Значит, ремонт двигателя плюс оригинальный комплект сцепления, плюс еще сняли коллектор с куском трубы, отдали, чтобы переварили гофру с установкой новой, ну, с самой гофрой, с работой совсем. Это все обошлось, если я не ошибаюсь, 1980 или 70 долларов. Такая цена. То есть, в принципе, если откинуть комплект сцепления, откинуть переварку гофры, то есть я так думаю, что где-то плюс-минус стандартная цена бы получилась бы где-то в районе, там, ну, наверное, там 1800 долларов. Так что как-то так. Всем спасибо за просмотр. До свидания. До новых встреч.